Всем привет! Сегодня хочу представить отопительно-варочную печь Statica Tetra. Statica Tetra — это новинка 2015 года от компании Thermofor. Отопительная варочная печь рассчитана на обогрев помещения объемом до 150 кубических метров. Мощность печи 10 кВт. Топка печи изготовлена из конструкционной стали толщиной 3 мм. Сверху у печи имеется чугунная плита, состоящая из съемных колец разного диаметра. На этой поверхности можно приготовить и разогреть пищу. Также, наверное, установить небольшой казанчик. Печка не прямоточная, внутри топки она имеет отбойник-дефлектор, который увеличивает КПД котла. Создает своего рода такой зуб. Выход дымохода сзади, диаметр 120 мм. Печь имеет две дверки. Верхняя дверка со стеклом, загрузочная, достаточно удобно открывается. Угол достаточно широкий, и дверка вытянута по вертикали, что позволяет без проблем закладывать дровишки. Так, дрова также могут в топке располагаться вертикально. Нижняя дверка служит для очистки топки от золы. В верхней части защита перфорированная, которую, чтобы открыть, надо приподнять вверх. Выдвинуть зольник, он же совок, так как не имеет задней стенки. Выкрестить золу, и топочка у нас очищена. Все делается легко и просто. Как мы видим, на верхней дверке и на нижней, для того, чтобы они плотно прилегали в закрытом положении, размещен термостойкий шнур. Ручка очень удобная, легко закрывается, фиксируется, случайно ничего не откроется. Для более точной регулировки подачи воздуха предусмотрен вот такой шибер, который можно в нужном положении легко зафиксировать. Есть отверстия справа и слева. Отверстия нужны для того, чтобы более динамично прогревать помещение, где будет установлена печь. К сожалению, вот условия не позволяют передать красоту этой печи, но эта печка достаточно оригинальная и очень красиво впишется, наверное, в любой дизайн. Пока это новинка, во многих магазинах ее еще просто нет. Ну, через недельки-две спрашивайте в наших магазинах. Всего добра, до свидания.